Подожди, давай еще раз. Это надо обратно. Куда? Ну в раковину выливай. Да это сода. Комментируй. Вы очевидцы знаменательного события. Все, электролизер мини подразумевается установка на автомобиль, неважно какой марки, просто пробный запуск работы, проверка работы на подача тока в 19 вольт, 3,5 ампера, постоянное напряжение. Даже видно по трубе. Пробулькивается, идет водород. Из расширителя обратка, пошла обратка. Просто для эксперимента. Чтобы удостоверились, что это водород. Быстрее. Еще раз. Зажигалка сдохла. Да блин. Да дай пьезу. Где Пьезу. пьеза? Не знаю. Кто знает? Ага, давай. Дубль 2. Дубль 2. Дабл 2. Ну, как-то так. Главное, пыхает, да? Да. Установка работает. На 3,5 ампер столько выделения газа. Я представляю, что она будет творить на генераторе автомобильном, который выдает, допустим, у меня аккумулятор стоит 60 ампер классика ВАЗ-2107. То бишь генератор, ну, я так думаю, ампер 80 выдает. Ну, выделение газа будет вполне достаточно, чтобы экономить на бензине. Прямая подача карбюратор, экономия бензина. Завтра остановка будет.